Ну, начинаем, да? Мы уже начали? Дельфины плывут на высоких волнах, и солнце сияет у них на устах. Дельфины плывут, нас с собою зовут, грустить не дают и чудесно поют. Ты только заходи, ты только подрасти и научись прислушиваться к своему пути. Приполз черепашек, малышек, сынок, спросил, как бы легким таким быть я смог. С рождения панцирь тяжелый на мне, мне плечи оттянет, останусь на дне. Твой панцирь, как домик, он нужен тебе, ведь очень различная жизнь на земле. Ползти по земле мы не можем, дружок, а ты потихонечку сделай шажок. Ты только подрасти, ты только захоти и научись прислушиваться к голосу внутри. Ты с панцирем сможешь, как птица, лететь. Ползти надо к морю и очень хотеть. Ой, как сказать? Такая чудесная жизнь на земле. Найдись там, где ждут тебя в теплой волне. Ты только захоти, ты только подрасти, и ты преодолеешь все преграды на пути. Он прыгнул и к морю в объятья попал. Такого везения он не ожидал. Малыш черепашек сказал всей родне: «Пойдемте, не бойтесь, что груз на спине». С тех пор на волнах черепашья семья кружатся, как птицы, их видела я. Они передали горячий привет, и что, ничего невозможного нет. Ты только заходи, ты только подрасти и ценность своей жизни уникальной ощути. Дельфины плывут в голубых волнах, дельфины плывут на высокой волне, лазурного счастья желают тебе. Вот.